Привет, дорогие друзья! Меня зовут Стрей, и сегодня мы посмотрим на очень прикольную игру Stickman Funman. Ребята, я уже в нее очень долго играю, у меня есть очень много денег. Я немножечко задонатил, это было 30 тысяч. И... О, кстати, подарочек вот этот вот. Блин, 150 тысяч кристаллов. Но 9 долларов мне не хочется донатить, ребят. 9 долларов не хочется донить. Поэтому я не буду. Давайте, ребят, задонатить. Все. Я задонатил 2 доллара. А сколько она... Блинский. Давайте еще 2 доллара задонатим. 4 доллара. 4 доллара я потерял. Ну, погнали, ребят. 500, ну давай. Я ветеран, мне будет несложно. Ты что, пацан? Дурак. Да я просто использую. Все готово. Сейчас будем говорить тебе до свидания. Убегать надо было. Убивать. У тебя не получится меня убить пока. Летите отсюда. Пока нет. Это не получится. У меня не получится это сделать. Я ему уже все хпшки снес. Готово. Я его убил. Все, ребята, я ветеран, год. Что? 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 Я получил ветерана? Ветерана 3-звездного? Я на первом месте? Вау! Блин, ребят, а сколько стоит... Блин, ребята, я не хочу тратить 9 долларов. Не хочу. Ладно. Блин, я потерял 8 долларов. Блин, а это дорого. Это нормальненько. Ты дурак? Чел. Да вообще нормально. Мы можем забрать отсюда 200 и отсюда 5. Я раньше так не мог сделать. 1500. Это стоит 5 долларов. 6 долларов? Вы серьезно? 6? Ладно, мне. Давайте я ищу. Я ветеран на самом первом месте. Есть. Ой, блин, пацан. Зря, пацан. Ой, зря, чел. Ребят, смотрите, он просто был командой. Смотрите, ребята, я... Ты чё? На тебе! О, молодец, чел. Мне все равно до тебя. Мне не до тебя.
Мне ветерана еще 4 звезды надо доработать. А у меня еще 2 ветерана звезды. Ой, больно было. Ну ладно, до свидания. Я демоном стал и ветераном. Ветеран 4 звезды. Офигеть. Ребят, я не хочу тратить особенно $8. Не хочу. Ну, ребят, послушайте, смотрите, мы заходим в колесо фортуны. А, нет, не в колесо. За рекламу я чуть дурак, чтобы сюда смотреть. Я дурак, чтобы это смотреть. Ребята, я живу блин. Ой, блин. Азербайджанский какой-то не. Лучше американский. Себе свой. О, а что тут? Все задания выполнены почти. Интересно. Ребят, пошлите в другую игру. Раз, два. Ребята, давайте поиграем в Car. Мне игра, в принципе, нравится. Блин, ребят, мне бобыха моя, кстати. Мне она очень нравится. Всех. Она вышла в каком году? Но мне, ребята, больше всего нравится Porsche. Понимаете, ребята, какой он быстренький. И стоит нормально так. Ребята, а мне пора ехать на работу. Наверное, кстати. Погнали, подлетим. Я не хочу работать. Нет, только не в реку. Ребятки. Ой, блин, вы видели, как я сейчас полетел? Ой, блин. Это же не мой. Вот теперь мой. Вот теперь мой. Теперь мой. Ладно, ребят, все-таки давайте сделаем русский язык. Давайте. Сейчас, ребята, мы подлетим. Ай! Меня снайп помял. Ребят, давайте сделаем мой родной язык. Это русский язык. Эффекты. О! О, как хорошо. Какая хорошая графика. Ребята, вы видите, какая это графика реалистичная. Голубой рек з кости. Ребят, мне что-то кажется, что это слишком реалистично. Стоп! Я накосячил. Не надо было это включать. Вот так реалистичней. Нет.
управления. О, какая хорошая эта графика. Звук. Погнали, ребят, сейчас разгоняться будем. Вы видите, что я наделал? Оно просто... Я просто лечу. Ребята, нет! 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 Нет, только нет! Нет! Нет, не есть! Не есть! Не есть! Не есть! Тихо, тихо, не надо, не надо, не надо, не надо. А погнали лучше. Вообще мало я полетел. Мне надо прям, чтобы я улетел. А вот сейчас будет. Ща Ай-яй-яй. Ой. Он где-то. Не, ребят, ну вы видите, как это круто. Так, стоп. Вон кто дрифт. О, хорошо. На этом всем пока-пока.